Здравствуйте, и с вами снова сегодня Невьянская азбука. И я сегодня приглашаю познакомиться с интересной историей. Еще одна жемчужина Невьянска – это, конечно, усадьбы купеческие. Стали они формироваться где-то в конце 17-го, начале 18 столетия, но плотная застройка купеческими усадьбами в Невьянске была произведена уже конец 19-го, начало 20-х веков. И если мы пройдемся, то мы увидим интересные в архитектурном плане элементы. Ну а самое интересное, конечно, и замечательное – это история хозяев этих усадеб. Кто здесь жил, чем они занимались. И об этом нам сегодня расскажет экскурсовод Лисицына Вера Геннадьевна. Мы находимся в центре старого Невьянского завода, где располагается большая рыночная площадь. И вот именно здесь, в Невьянске, было очень много торговых людей, и среди них 75 купеческих капиталов. Один из них – Поклевский козел Альфонс Фомич, который был винным магнатом Урала и Сибири. Называли его «Питейный король», потому что аббревиатура на этикетках его продукции была ПК – Поклевский козел, а сверху корона. Действительно, питейный король Урала. Ведь именно здесь буквально была лавочка этого купца, причем вот в этом доме на первом этаже, а на втором этаже, как правило, в Невьянске размещались жилые комнаты. Но вот, к сожалению, этот дом уже перестроен был в начале 20 века, но все-таки еще остались вот эти вот крепления, которые говорят о том, что здесь была большая дверь, вход в лавку, в винную лавку Поклевских. Ну а внизу до сих пор, как вы видите, маленькие окошечки, здесь были погреба, в которых хранилась продукция этих торговцев. Любопытно то, что у Поклевских козел по всему Уралу и Сибири было очень много имений. Знатоки насчитывают их до 58, и не было нигде ни одного местечка, где не было бы именно лавочки Поклевского козела. И вот как-то Дмитрий Наркисович Мамин-Сибиряк про Поклевского сказал, что вот селища в больших миллионах состоит, и чтоб мелкота разная не мешала, он 1300 выбросит отступных. Что ему, если он за год втрое больше наживет? Таким образом, Поклевские козел были монополистами в питейной торговле. В отличие от многих других городов, в Невьянске на всех исторически значимых строениях установлены информационные таблички, указывающие, что за старинные дома перед нами. Например, вот этот – городская усадьба купца Селянкина середины XIX века. Это одна из первых каменных усадеб в городе. Построена она в одном из самых престижных мест. В архитектуре усадьбы прослеживаются элементы барокко. На это указывает Тати над карнизами окон. Принадлежала усадьба знаменитому купцу, которого очень любили в Невьянске. Это был демократичный купец по тому столетию, Александру Михайловичу Селянкину. Именно этот человек поначалу жил у нас в Забелых, то есть за речкой Белой, но разжился на сундучном промысле и вот в центре Невьянска приобрел большую усадьбу, которая состоит буквально из 3 частей – жилой дом, флигель и мастерские. Любопытно то, что Александр Михайлович занимался сундучным промыслом, и сундуки были настолько хороши, которые изготовляли его наемные работники,
что продавали эту продукцию буквально не только на уральских российских ярмарках, но и путешественник Семенов-Тиньшанский нашел их даже в Персии. Вот как далеко они плавали. Но любопытно то, что именно Александр Михайлович, потому как сам был из простых, очень душевно относился к простому работному человеку. Ведь у него в промысле было задействовано около 70 человек. Любопытно то, что все с желанием работали у этого купца, потому как бывали такие случаи под Рождество. Александр Михайлович приходил, в мастерскую и говорил: братцы, что-то у вас холодно стало, надо подтопить. И бросал долговую книгу в печь. Каково же было изумление молодого работника, который только что взял, взаймы у хозяина денег и на дом, и на корову. Вот, все долги сгорели. И вот эти истории, именно житейские истории о купечестве, мы когда-то собирали с замечательным краеведом Невьянска Василием Александровичем Замоткиным. Он как раз и привел нас к потомку того человека, который работал в наемных работниках у Александра Михайловича. Звали его Алексей Иванович Путилов. И он как-то в конце своего рассказа высказался, что, мол, вот если бы все такие купцы-то были, так и революцию делать не надо было бы. Невьянский пожар 1890 года оставил страшные разрушения. Коснулся он и усадьбы Селянкина, несмотря на то, что усадьба выстроена из камня. Пожар был таким сильным, что по указу императора Александра III по всей империи был объявлен сбор пожертвований в пользу пострадавшего от пожара Невьянска в течение всего года. Сам Александр Михайлович входил в состав комиссии по оказанию помощи погорельцам. Мы сейчас находимся на, опять-таки, очень старой улице Невьянска, которая в старое время называлась Тульская, потому как Демидов привозит сюда своих мастеровых, и, конечно, они селятся в одном месте. И вот на Тульской улице были выстроены не только дома мастеровых, но и торговых людей, которые здесь проживали уже в конце XIX века. И вот перед вами большая усадьба Подвинцева Гаврила Ермолаевича, который первоначально занимался сундучным промыслом. Но мода на сундуки стала проходить, но у Гаврила Ермолаевича оказался замечательный тыл – это золото. Причем к золоту он пришел весьма любопытным способом. Говорят, что один пожилой татарин, рудознатец, пришел к Подвинцеву, потому как был одинок, он сказал ему: вот допокоишь меня, я тебе золотую жилу покажу. Сговорились. Гаврила Ермолаевич был очень порядочным человеком, об этом знали все, поэтому рудознатец поверил этому человеку. И тогда рядышком со своим домом, вот чуть левее, Гаврила Ермолаевич строит небольшой флигель, в котором разместили одинокого рудознатца. А дела Гаврила Ермолаевича пошли в гору. Но именно Гаврила Ермолаевич, к сожалению, был одиноким человеком, детей у него не было. И когда он скончался, его наследство передали племяннику Степану Андреевичу Паромову. И все его огромное богатство, в том числе и прииски, и сундучный промысел, все перешло племяннику. Родовые дома, дворянские, купеческие усадьбы – это та духовная территория, тот мир, где протекала жизнь наших предков, что дошло до нас через века. Задача потомков – сохранить. На этом мы с вами прощаемся, но прежде хотелось бы все-таки сказать: одевайтесь тепло, приезжайте в Невьянск и с удовольствием любуйтесь, изучайте историю и сохраняйте
памятники старины. Пусть Невьянск будет не уходящим, а живущим сегодня. До свидания.